Всем привет, с вами Matt the Cat, и сегодня мы проверяем 5 лайфхаков из ТикТока. Как всегда, безумных и удивительно полезных. Матюша уже готов, он весь в нетерпении. И чтобы поддержать наш канал, обязательно поставь лайк под этим видео и напиши комментарий, что еще мы можем проверить. Куда ты пополз? Поползу. И, конечно, спасибо вам огромное за поддержку. Давайте проверять. We're just gonna take this Oreo, wrap it around aluminum foil, then we're gonna throw it in the oven for about 10 minutes. Okay, it's been about 10 minutes. Let's open it up. Let's see what we... No way! Look at all that cream. Look at that. Здесь нам показывают, что если Орео завернуть в фольгу и положить на 10 минут в печь, то она станет гораздо объемнее и вкуснее. Давайте проверим. И, конечно, для этого мы добыли Орео и фольгу. Нам нужно размотать фольгу и засунуть в нее Орео. Вкусно пахнет, Матюш. Но она шоколадная, и тебе такое нельзя. Орео. Поймал. Кладем посередине и заворачиваем. И засовываем ее в печь на 10 минут. Все под рукой. Посмотрите, как Матюша терпеливо ждет, пока Орео жарится в печи. 10 минут. Не знаю, как тип с видео достал его спокойно руками, потому что оно очень горячее. Ну, это, в принципе, очевидно. А на запах как будто бисквит. Печеный бисквит. Понюхаешь? Ты любишь такое? Это фольга просто, это не она пахнет. Матюша думает, что это фольга пахнет печенькой, хочет ее съесть. Хорошо, что она остыла. Что же вышло? О нет, она стала серебряной. А нет, она просто покрыта еще слоем фольги. О мой бог, ничего не изменилось. Вообще ничего не изменилось. Посмотрите, как его заинтересовало. Матюш, это яд. Такое трогать нельзя. Сравним обычную Орео с запеченной Орео. Обычная Орео, хрустящая, сладкая. Запеченная Орео. Пахнет она, конечно, в разы сильнее. По Матюше можете увидеть. А на вкус стало лучше, потому что здесь печенье именно хрустящее, а здесь печенье как будто только что выпеченное. Мягкое, и аромата даже больше стал. То есть лайфхак не работает, внутри ничего не увеличилось в размерах, но стало лучше. Но давайте попробуем повторить результат, который был в видео. Для этого нам нужно Орео. Убираем всю среднюю часть. Нам нужен кружочек из зефира. Зефиринка больше Орео, поэтому я бы чуть-чуть ее обрезал. Ну, хотя бы чуть-чуть. Хотел сказать, что я не делал ничего более странного в своей жизни, но нет, делал. Итак, вот так это выглядит. Орео, зефир. А теперь давайте попробуем запечь и посмотрим, получится ли у нас так, как на видео. Заворачиваем. И на 10 минут в печь. Время вышло, достаем. Матюнь. Да что ж такое-то? Пахнет Орео и зефиром. Как странно. Я считаю, это успех. Ой, во что превратилось Орео? Выглядит, конечно, не идеально, но, по крайней мере, это больше похоже на то, что видео. Ну, то есть, по факту, туда засунули маршмеллоу, либо зефир, либо это одно и то же, неважно. И, конечно же, мы попробуем это на вкус. Мега сладкий Орео. В общем, с одной стороны, на вкус забавно, с другой стороны, полная хрень. К следующему лайфхаку. Как только я увидел этот лайфхак, я понял, что мы должны его проверить. А еще нас кто-то под ним отметил. В общем, нам утверждают, что если спрайт вылить на сковородку и начать его кипятить и варить, то он уварится до состояния сначала желе, а потом превратится вообще в слайм. Полезность отсутствует. Хотя сделать из спрайта съедобный слайм, возможно, это достижение. Так давайте попробуем. У нас есть спрайт, венчик, который не поцарапает нашу поцарапанную сковородку, и есть поцарапанная сковородка. Открываем спрайт и выливаем в сковороду. На видео ничего кроме спрайта не добавляли, поэтому добавляем только спрайт и кипятим его, видимо, постоянно помешивая. Внутри лимонада есть сахар, он, конечно, может карамелизоваться, но желироваться, да еще и на видео он стал настолько зеленым. На запах испаряющийся спрайт так себе, если кто-то хотел это знать.
Спрайт кипит, а мы продолжаем мешать. Он полностью жидкий и, более того, вообще ни капельки не зеленый, полностью прозрачный. Давай, спрайт, желируйся. Скажу вам сразу, количество спрайта просто очень быстро убывает. Это фейк. Нет никакого слайма. А это выпарилась вся вода из спрайта, и остался один сахар, и вот он карамелизовался и начал гореть. Короче, это полнейший бред. Нет никакого слайма, есть только небольшое количество сахара, из которого мы можем получить леденцы. Очень мало леденцов из очень большого количества спрайта. Выйдут очень дорогие леденцы. Фейк. Никакой полезности это не несет. Едем к следующему лайфхаку. В этом лайфхаке нам утверждают, что если шарик проткнуть протыкушкой, смазанной маслом, то шарик не лопнет. Фантастика. Давайте проверим. Для этого у нас есть шарики. И у нас есть разного рода протыкушки. Для начала надуваем шарики. Если что, из протыкателей у нас есть очень много зубочисток. У нас есть шпажка. И есть палочка от роллов, заточенная под осиновый кол. Матюша, они тебя преследуют? Опасность. Ну что, я думаю, никто не сомневается, что если проткнуть шарик этой фигней, он лопнет. Давайте пробовать с маслом. Да. Ваше любимое масло, Матюш. Вы готовы, дети? Давай, друг. Ты даже не испугался? Какой молодец. Наруто не сдался, и мы не сдадимся. Мы протыкали шарик вот здесь, а чувак протыкает его здесь. Здесь напряжение меньше, по идее, может быть, и сработает. Раз, два. Еще и все в масле. У нас осталось еще 2 шарика. Третья попытка. Чуть менее накачанный шарик. Острая шпажка. Масло. Масло обычное подсолнечное. Втыкаем вот сюда, где хвостик. И, как говорят в видео, твист. То есть проворачиваем. Берем последний шарик. Я думаю, что вся проблема вот в этой вот шпажке. Поэтому мы ее откладываем. И у меня к вам вопрос. Что мы будем втыкать в шарик? Зубочистку или осиновый кол? Конечно, осиновый кол. Смачиваем его в масле. Попробуем поближе вот к хвостику. Что? Получилось? Осиновый кол в шарике? Честно скажу, я верил, что это, скорее всего, правда, но после 3 неудачных попыток я почти разуверился. Мы сделали 4-ю, у нас все получилось. Главное не сдаваться. Интересно, что будет, если втолкнуть ее внутрь? Шарик сдувается, и осиновый кол упирается в обратную сторону шарика. Вот, торчит. Сейчас он проткнет ее. Как она опасно выпирает. Прикольно. В общем, мы не сдались и выяснили, что это работает. Полезность очень высокая, потому что это учит тебя никогда не сдаваться. К следующему лайфхаку. Здесь нам показывают, как легко очистить сковородку от нагара. Если этот лайфхак правда работает, то полезности его нет предела. Специально для этого дня, специально для этого лайфхака я копил весь этот нагар на этой сковородке. Именно для этого. Мэтью. И чтобы все это провернуть, у нас есть помощник. Тазик, Стасик. Судя по видео, нам нужна вся вот эта вот дичь. Для начала все посыпаем солью. Теперь сода. Давай, сода. Теперь сюда льем моющее средство. И накрываем все это салфетками. И осталось полить все это белым уксусом. Ну что, прошло минут 10, давайте проверять. Ну, давай. Кажется, вот куда делся спрайтовый слайм. На другую сторону сковородки. Что-то особо пока не помогло. Давайте попробуем потереть. На видео просто все отошло. Здесь ничего не отходит. Как ни печально, видео оказалось фейком.
И наша сковорода останется такой же красивой, как и была до этого. И следующий лайфхак. The sauce on top with some mozzarella cheese and pepperoni or any other topping that you might like. And now we're gonna pop this into the microwave for 1 to 2 minutes. And there you have it, microwave mug. Здесь нам показывают, как можно сделать мини-пиццу в кружке. Так давайте попробуем, работает ли это и насколько это вкусно. Для этого нам нужна кружка. Пожалуйста. Насыпаем 4 столовые ложки муки. Теперь нам нужны разрыхлитель и сода. Дяденька нам говорит насыпать 1/8 чайной ложки разрыхлителя. В общем, 1/8. И 1/16 чайной ложки соды. Ну, типа того. И добавляем щепоть соли. И теперь хорошо мешаем. Наливаем 3 столовые ложки молока. И 1 столовую ложку масла. И мешаем все это в тесто. Ты, Матюш, тесто почуял? Матюша любит тесто. Теперь у нас есть сыр, у нас есть соус, и у нас есть колбаса, но не совсем мини. Поэтому чем мы займемся? Конечно же, мы навырезаем маленьких колбасок из большой колбасы. Нам нужно сделать для нашей мини-пиццы мини-колбаски пепперони. Вот такие маленькие круглые шочечки, чтобы было очень красиво. Не только вкусно, но и красиво, чтобы было. Наверное, надо чуть-чуть побольше их делать. Похоже на колбаску? Похоже. Колбасу навырезали, теперь укладываем соус на тесто. Сверху засыпаем все это сыром. И укладываем колбаски. Здесь расплавится все это красиво. Ну, пиццу напоминает. Безотходное производство. И вот что у нас получилось. На самом деле похоже на пиццу. Единственное, с вот этой стороны тесто чуть больше поднялось. Видимо, его больше здесь было. Надо было лучше выравнивать. Но ничего страшного, нас это интересует вкус. Давайте пробовать. Как много теста. Выглядит как пицца. На вкус как вата из микроволновки. Даже если бы я насыпал сюда еще полкружки сыра и там, я не знаю, кусмяры колбасы, лучше бы это не стало, потому что тесто само по себе очень невкусное, сухое и даже вообще не для пиццы. Лайфхак-то сам по себе работает, то есть пицца в кружке получается, но вкус у этой пиццы очень плохой. В общем, это абсолютно бесполезная фигня. Если кто-то знает рецепт теста лучше для пиццы в кружке, можете написать. И бонусный лайфхак с Матюшей. На видео нам говорят, что если начать чесать Матюшу щеткой зубной с мочной водой, то он вспомнит, как его умывала мама. И, возможно, даже замурчит. Давайте проверим. У меня есть зубная щетка. Давай умываться. Матюше нравится. Умываться. Ну, не то чтобы ему сильно понравилось, но шерсти здесь дофига. И сегодня мы проверили 5 лайфхаков, один бонусный с Матюшей. Какие-то из них оказались полезными, какие-то бесполезными. Как всегда. И чтобы поддержать наш канал, обязательно лайкни это видео и напиши в комментариях, что еще мы можем проверить. А Матюша милашка. Спасибо, что были с нами. Пока.